Замочек. Хорошо. Сейчас будем сворачиваться с вами. Шутки жесткие. Вот здесь. Как будто в первый раз ножки чуть-чуть раздвинем. Хорошо, здесь я вас зафиксирую. Смотрите, вы нависаете полностью на мое предплечье. Вот, висите, да? То есть расслабленно, молодцы, делаете вдох. И выдыхаете. Вот, хорошо. Вот здесь. Подождите. Так, делаем вдох. И выдыхаем. Хорошо.